Так, всем доброго ранку. Прокомментую футбол. Какие матчи видео прокомментирую, <coughs> какие нет, то прочту только статистику. Все посмотреть невозможно. Надо как-то еще жить. Так, УПЛ. <coughs> ну и с металлиста 1925 и ОНЗ. Игра была равная. У металлиста тоже были шансы. Они свои не забили, пропустили глупейшую контратаку вратарь, выбил мяч. Шабанов и второй защитник прыгали там вокруг этого мяча. И в итоге оба забил гол и все. И ЛНЗ победители. Карпаты рух не смотрел, надеялся на победу Карпат, но получилось ничего. Абавонь, Бравар, Полесье, Житомир. Уверенная победа Полесья. Ну, как я говорил, они на флангах создают огромное давление и потом продавливают. Вот эти все усиления Полесья, которые пришли с Киева, они к месту. Ставка на Украинское Полесье, не на иностранцев полупленных. Украинцы не подводят э, этого ротаня. Второй гол <coughs> Велетен забил с ней игры. Стопудовый. полицию подсуживают, так как они богатые клуб и большое влияние имеет в УПЛ владелец Полесья. Там еще один гол не засчитали. Но тоже явно в ней игры был. но второй гол с ней игры. Я не знаю, как у нас ВАР работает украинский. Потом забил Чабатенко со стандарта. И Джокер вышел на 20 минут Николай Гайдучик. И забил хороший гол. Открытый что на прострел. Сегодня <свят> Полтава колос с Ковалевка. Ну будет битва. Ковалевке надо брать свои очки. Полтава кусачая, хоть и проигрывает. Непроходной двор. Поэтому все сложно. Ну, им надо выиграть, потому что они начали валиться. Я на них такие возглавил надежды, что они попылят в этом сезоне. Они были на 5 минут. Шахтер Донец Кудровка. Ну, будет Кудровка сопротивляться, но я думаю, Шахтера будет победа 2-0. При том, что Шахтер это дно. Центральный матч тура Динамо Киев Кривбас. Кривбас лидер чемпионата. Ну и крайне интересный матч. Крайне. Я буду смотреть в 6 часов без дураков. Тут может быть все что угодно. Как и ничья ну, невнятная от Динамо Киев. Кривбас они такие агрессивные нападения. Но у них проходной двор защита и опорная зона. Я не, <клево> не понимаю, что Ван Левин не наведет там порядок. Ну там просто 90. Ну, ближе ничья. АПЛ. Бренфорд, Ливерпуль. Ну, Бренфорд сотворил подвиг. Ну, они играли лучше этого Ливерпуля. И что в этих матчах хочется отметить? Сейчас, если ты атакующий полузащитника добежал до штрафной, по новым правилам лучше к нему не дотрагиваться. Вот так пальцем дотронулся <coughs> до игрока. Он падает. Вот вчера я видел. Падение и, например, Челси играли. Дотронулись за плеча, хватает, хватается за голову. Восемь раз крутится на земле и орет, так как вроде бы его пытают э, спецназ ГРУ. Что уже ножом брюхов спороли все. Хуже <coughs> женщины себя намного достойнее ведут, чем сейчас эти гладиаторы в татуировках. Как по упокера. Ну, бабами становятся, в худшем понимании. Нашего Ярмолюка заменили, у него была там проблема какая-то. У Тара забил Шаде. Так, пенальти... -то. У Ливерпуля Милаш Керкес и Мохамед Салах. Ну, Ливерпуль проиграл по делу. Видите, после <клёх> феерии в лиге чемпионов опять права. Может, Уиссала скоро уволят. Манчестер Юнайтед. Но это лучшие 70 минут были за последние 5 лет у Манчестера Юнайтеда. До 74 минуты играли просто. Ну. Матеос Куня, Казимира, <coughs> Брайан Бемо. Бемо вчера хорош был. Куня. А потом ну, Брайтон вообще 75 минут не взлетал. Потом Мелбек забил хороший мяч со а потом <coughs> классный мяч забил. этот Хараламбос. Хал, хал, набор букв. И я думал, что уже опять Манчестер начудит. Но, слава богу, он Бемо забил окончательно. И все рубятся до 98 минут минуты. Все. Манчестер Юнайтед брал. Шикарный матч. Ну, такие приобретения в нападении. Шешка вчера блистал. Ну, надо уже играть. Челси обосрался с Андерлендом. И Андерленд идет на втором месте. Вот так вам и коты. Я не ожидал от Челси. Ну, Андерленд хороший. Вы видите, по всем зонам хороши. По всем. Надо на них обратить внимание на котов. Ньюкасл Юнайтед <coughs> бахнул фухем. Матч был сложный. Была ничья, но на 91-й минуте Бруно Гимараеш вырвал победу. Ну, Ньюкасл вообще сейчас не алло. Этот Вальтамаде, ну такое. Мягкое. <coughs> Вчера хороший УПЛ был. Так. Вулверхэмптон Берни сегодня. <coughs> да будет битва, но волкам уже некуда дальше валиться. Ну, ну ничья, либо победа Вулверхэмптона. При том, что Берни бьется так, не по-детски. Дома вообще хорошо. Вы же видите, кто <coughs> с чемпионшипа выходит, все команды в порядке. Арсенал Кристал Пелос. Там в чемпионшипе уже, в принципе, верхнюю десятку команд разобрали миллиардеры и топ-корпорации спортивные. Поэтому там и финансы, все ок. Арсенал Кристал да пелос Арсенал бахнет 2-0. Кристалл будет упираться. Ну, видите, они в Лиге Европы слились, Лиги Конференции. Хотя играли хорошо, просто не забили свою. Ну а с арсеналом будет упираться, они любят фаворитами упираться. Астон Вилла, Манчестер Сити. Ну, Астон Вилла тоже чудило в, в, в лиге. Что они там Европу играли. Просто по проиграть, ну, такое. Ман Сити сейчас хорош. На ходу. Тут может быть все, что угодно. начинает ничьи, заканчивая победой Мансити. Понятно, что Астон Вилла сегодня будет просто умирать. Бормут, Форест. Ну, Бормут самая интересная команда сейчас с в лиги. При том, что распродались нулевые капиталовложения. Я думаю, Бормут сегодня добьет Форест 2-0. Эвертон, Даттенхэм. У Бормута хорошая полузащита. Э, Эвертон, Даттенхэм. Ну, крутой матч. Я думаю, Эвертон будет сегодня умирать, чтобы 2-1 выиграть но ближе ничья. А ну я веду чемпионшип. Кто там на, первом месте? Табличку посмотрю. Ковентри Сити на <coughs> нифига себе. Бро с Броном втором. На третьем Миуоу. Бристоль на четвертом. Стоксити Сити на пятом. На Сандервент наш, господи. А саунгем на на двадцатом. Вот тут вот, так, <coughs> российские инвестиции. Так, Ла Лига. Нет, серия Наполе Наполи-Интер. Ну, Наполи-Интер. <coughs> Матч был равный. И Нап... Интер свой не забил. По-моему, там травмировался Де Брюне, когда бил пенальти ну да заменен задняя приводящая Выше на замену лучше играли чем Дебрюйне. Ангеса там пол команды сейчас и Мактомины в принципе вторым номером играла Наполе Интер свои не забил. эти свои забили все хороший мяч забил Мактомины Шикарную ему центр поля отдал. По-моему, гюмор. И... И Ангиса забил. Заслуженная победа Наполе, но они ее выстрадали в обороне. Видите, после разгрома 2-6 собрались. Кремонеса, Аталанта 1-1. Ну, в принципе, как и говорил. Парма, Кома 0-0, как и говорил. Так... У Динеза бахнуло Лечи, как я говорил, 3-2. Ну, надо забирать очки. То есть вчера <coughs> и Серию А рассказал, как и в, и в, садик не ходить, и к бабке не ходить. Тарина Дженуа. Ну, Тарина, вы же видите, предыдущую игру хорошо сыграли. Но они такие, один забить и не пропустить. А Дженуа тонет, хорошая команда, но тонет. Либо победа Тарина минимальная 2-1-3-1, либо ну, многосадальная ничья. Победы Дженой не будет. Верона Кальяре. Ну, Верона будет пытаться взять очки дома. 2-1 победа Верона. Хотя Кальяре будет огрызаться. Сосуова Рома. Ну, Сосуова дома хорошо играет. Рома мертвая. Живите. <клёх> Добик вообще и фервиса не алю. У них сейчас с нападением в Роме просто дичь. Ничья. Ну, у Ромы еще стиль могут забить одну ковырялку, потом в <coughs> от обороны мучаться. Выходы этого Дебалы сейчас в старте ничего не дают. Нет игры. Дисциплина есть, но игры нет. <coughs> Ферентина Болонья ну, Болония такая атлетическая команда. Сейчас на ходу. Фиорентина. Ну, ближе ничья. Лацо Ювентус. Центральный матч Тура. Крайне интересно. Верю в победу в 2:0. 2-0. Самая интересная команда по игре. Ла Лига. Смотрел я матч Жерона Реала Веда. Просто цирк на дроте. Фан, фанат никакой, Цыганков никакой. Э, Стуани забил два пенальти, вышел, и Стуанья оживил игру. На какой он там, на 60 минуте. Э. А забивали этот Рандон, который, извините, играл, забил головой. Винья за игру рукой. И Давид Карма. Ну, Жирона, у Жироны три матча, они потеряли победы на 99-х минутах. Три матча. Не могут сохранить ворота. Жирона сделала такой камбэк, но... Но опять вот это пенальти тоже забежал в штрафную чудаку от Жироны. Вот только до ножки доркнулся, все, убили, расстреляли, валяется убитый. Веселый был вчера матч. Эспаньол бахнул Эльча, но ну, была тяжелая игра, как я говорил. А Атлетик расстроил. Хитафи забили свою ковырялку и не пропустили. Ну, Хитафи, Хитафи на мелком фоле. Это их не стиль. В принципе, ну такой реальный матч. Но от Атлетика я такого не ожидал. И Реал бахнул на выезде в Валенсию. Но это достойный результат. Ну, Реал в порядке. Думал, все-таки ничейку свобод. Мальорка Леванта. Да Мальорка выиграет 2-0. Реал Мадрид Барселона в 17-15. Ай, классика. Дольче Форниента. Сладострастное ничего не делать. Спасибо воскресенье, что ты есть. Ну, кто-то больше, стопудово. У Барселоны Защита проходной двор, как у проститутки. Что тут будет вихозно? Не предскажу. Реал сейчас играет структурно четче в обороне, но будет э, феерия. Кто-то больше. А Сасуна Сельта. У детвора одна. Вот и все. Наверное, победит Реал. Асасуна, Сельта. Да Та ближе ничья. Ну, понятно, Асасуна будет стараться через своего Будимира. хотя бы один забить. Рая Валикана, Алавас. Победа Рая Валикана. Тяжелая. Реал Бетис, Атлетика Мадрид завтра. Ближе ничья. Обе команды в порядке. Лига 1. о о, -о. Забарный ездит на Бентли джипе со своей женой. Он такой же, вальяжный. Как он играл? Вы видели вчера, как он играл? Видишь, что он чудил? Он на баню садит, это просто жопа. Правый фланг центральной зоны проходной, как у проститутки. Раздолбанная дырка. Я смотрел матч Брест-ПСЖ. Первое когда был да, вот, пострел с правого фланга, да, там не игры было. Он добежал до мяча. Ну что он потом сделал? Выноси мяч и все. Зачем ты перестраиваешься? Ты начал перестраиваться, у тебя жопу занесло, ты упал. Потом принимает мяч, под него открываются полузащитники, он им не отдает на свободные зоны. Мяч передерживает, теряет ну, динамику игры. Не может дать быстро первый пас. Этот Хвича уже прибегает, отдай а, мне мяч, господи, ты дебил кучерявый, с косичками, хоть тряпку начал на голове завязывать. Что они купили, непонятно. Я еще в этом по Судакову пройдусь. Потом во втором тайме потерял зону, я думал, что его заменили, а он играл. Прибежал кх, этот нападающий там они пенальти не забили Брест еще, подскользнулся. Слава Богу. Он ну, почистил Пачу. Пачу вычистил. И потом уже в самом конце, это единственный плюс Забарного. Он на Жорже сделал качественный подкат. Провальный матч от Забарного. Провальный. Еще таких пару игр он в основе состава выходить не будет. Ему не дает шанс у Инрике, он к нему хорошо настроен. Но он три игры просто катастрофические. Игру спасли. Первый мяч шикарный. Ашраф Хакими ему, я не помню, кто дал, маленький вот этот Феррейра. И потом самую игру закрыл Дезеридуэ. Уанс обыграл Марсель, удивил. Уанс, конечно удивил. Думал, что все-таки ничейка будет. Ну, Ланс молодцы, не дома упираются. Монако выиграл у туза 1-0 не благодарите. Все в точку. Так, сегодня Лиль Мец Лиль 3-0. Анжел Арьян это ближе ничья. НЖ будет умирать дома. Асер Гавр, Асер 2-0 победит. Ренница. Будет битва, ближе ничья. <coughs> Леон с центральный матч тура. С разбур сейчас топ бюджетом команда, кстати. <coughs> Даже больше тратит, чем ПСЖ. Ближе ничья. Немецкая Бундеслига, кстати, была неплохая. Прогнозируемая и не благодарите. Так. Боруссия бахнула Кёльн, как я говорил, 1-0. Бавария долбанула Бор и Менхегладбах 3-0. Гамбург проиграл Вольсбургу, как я поговорил, будет равная борьба. Лейпциг хорош. Разгромили Аусбург, который дома упирается. Баумгартнер там ведет команду. <coughs> Хорошая команда. РБ Лейпциг в этом году на многое замахивается. Айнтрахт, Франкфурт, Бахмут, Сан-Паули, как я и говорил. Так. Хафенхайм, Бахнул, Хаденхайм 3-1. вчера, <coughs> я всегда боюсь прогнозировать Бундеслигу, вчера она была просто изумительная. Байер Фрайбург. Ну, я думаю, Байер сегодня 2-0 выиграет. Штутгарт Майнс. Я думаю, победа 2-1 Штутгарта тяжелая. Бавария машина. Бенфика Гарока. Ну, видели, что вчера я это творил? Горе Судаков. Конь пальто просто. Вот эта передача его назад отдает и отдал же этой Ороке. Один в один вывел Ароку, Просто берет и отдает на центральную зону нападающему Ароке. Маурини это все увидел. Сразу на 60-й минуте его заменил. Горе, иди садись. Да, уверенная победа Бенфики, куча пенальти, нельзя дотрагиваться до этих. Ну, три пенальти Бенфика била. Николас Атаменди головой забил прострел. Ну, в целом горе Судакова просто жопа жопа На уроке надо показывать свой класс, а у него класса нет. Вот этого <coughs> горе Судакова, только наши вот эти малохольные журналисты хвалят. А ну еще что там этот? Трапзон спор, там же еще тоже. Эмполи проиграл. Трапзон спор выиграл <coughs> 2-0. А ну этот играл наш. Он там лидер команды Зубков. Батагов играл, да, Зубков играл. Эти не выставлены на Табличка. Что там, где наш там Трабзон? На втором месте Трабзон спор. И Батагов играл, и... Ну, Батагов никакой, а Зубков такой силовой хлопец. С неба звезд не хватает, но в порядке. Ну, а так, в принципе, все. Сегодня Эль Классика. Эль Классика. Все. Давайте.